Всем привет, добро пожаловать на канал, также не забываем подписываться. В общем, сегодня у нас на ремонте Kia Rio 2 GB 2011 года выпуска. Столкнулся с такой проблемой, начала скрипеть передняя подвеска, наступили холода и хорошо слышно, как она скрипит. Она скрипит, когда, допустим, вы переезжаете через лежачих ментов или быстро едете по неровной дороге, то есть хорошо слышно. Я предполагаю, что это, возможно, скрипят, отбойники на штоках стоек, на передних, потому что резинки, которые втулки идут на поперечном стабилизаторе, который на подрамнике закручен. Я их уже мазал, это не помогло, все равно скрип есть. Сейчас будем загонять на яму и заодно как раз проверим подвеску, посмотрим и решим вопрос со скрипом. Сейчас я переезжал через неровности. Сейчас скрипа нету, может сейчас недостаточно холодно, но сейчас будем смотреть. В общем-то, загнали в гараж. Я левую правую сторону покачал руками, вверх-вниз подвеску. Вроде такого скрипа сейчас пока не наблюдается. Сейчас посмотрим заодно подвеску. Сзади подвеска так выглядит. С виду все нормально. Все болты на месте. Передняя подвеска с виду тоже все отлично. Вот этот поперечный стабилизатор. Вот одна втулка. Вот вторая втулка резиновая. Я их тоже смазывал, чтобы исключить их скрип. Но это не помогло. Вот сюда вверх-вниз шатал подвеску. Это было недели 2 назад, наверное. Скрип был. Вот сейчас его нету. Может сейчас недостаточно холодно, но посмотрим. Стойки у нас где-то там находятся вверху. Сейчас, в общем, вылезем с ямы, подымем, посмотрим. Подымем машину и посмотрим, что там у нас с отбойниками. Поднял домкратом машину, стойка отжалась. Мы тут видим пыльник. И сейчас попробую показать, что там у нас внутри. А там как раз у нас видим оранжевый отбойник в самом верху. Попробуем помазать сам шток. Вот этот стойки, левый, правый. И поедем, прокатимся по неровной дороге, посмотрим. Будет скрип, нету. Я думаю, что проблема в этом. Так, литолом я шток стойки помазал по всей плоскости, по вертикальной. Куда смог, туда достал. Достал я вроде до самого верха. Таким литолом. Он влаготермостойкий. И, в общем, я думаю, этот скрип должен пройти. Сейчас поедем проверим. Сейчас еще левую сторону помажем и поедем прокатимся, чтобы подвеска поработала. Посмотрим, будет скрипеть, нет. Если скрипеть не будет, сейчас у нас вроде еще минус должен быть вечером. Машина постоит какое-то время на морозе. И можно тоже будет выехать, посмотреть, будет скрипеть или нет. Но я думаю, причина вся в этом. В общем, сейчас мажем левую сторону и едем проверять. Такой момент у нас. Хотя у нас и отбойник закреплен, неподвижно на штоке. То есть он под самым верхом, он закреплен намертво. То есть он по штоку он не двигается. А когда он срабатывает, отбойник, и сам отбойник сжимается, он как раз может давать такой скрип. В общем, сейчас промазали, сейчас поедем проедемся по неровностям, посмотрим, будет скрипеть или нет. Но я думаю, должно все хорошо быть. И дождемся вечера. Вечером у нас обещают небольшой минус, машина постоит
на холоде. Ну и потом можно будет выехать, посмотреть, еще раз проверить, уже убедиться, чтобы ничего не было. Наживу, в принципе, у нас тут скрипеть нечему, кроме как резинки на стабилизаторе поперечном, либо вот отбойник. Значит, саленблоки, которые на рычагах, ну, они, конечно, могут, но навряд ли. В общем, сейчас выезжаем с гаража, едем, прокатимся, проверим. Так, ну что, уже поездил по асфальту. Сейчас вот попробуем попереезжать через лежачих ментов. Вот на первом ничего я не слышу, скрипа нету. Но я думаю, в принципе, и по такой погоде она скрипела. Ну вот сейчас жесткий будет лежачий мент. Сейчас переедем через него, посмотрим. Ну даже вот на такой скорости, там километров 40, даже там 20 едешь, переезжаешь, и оно как бы скрип давало хороший, прям слышно. Я думаю, в этом вся и проблема была. Ну, вечерком еще проверим, на всякий случай, чтобы уже на 100% убедиться. И, в общем-то, и все. Значит, проблема у нас будет решена. Ну, я думаю, в принципе, больше нечему тут скрипеть. Кроме как отбойников и резинок стабилизатора. Резинки я уже проверял. Они не скрипят. Так, ну что, наступил вечер. Сейчас у нас температура около 0. Ну, плюс-минус там, может, -1. Сейчас вот попробуем переехать препятствие и послушать, скрипит или нет подвеска. Сейчас подразгонимся километров 20. Все нормально, ничего, никаких шумов лишних нету. Подвеска теперь у нас не скрипит. Я думаю, что это все дело было в отбойниках. Так что вот такой вот небольшой ремонт был. Даже, так скажем, не ремонт, а просто надо смазать было и все. Сейчас еще раз проедем. Все нормально. Все, всем спасибо за просмотр. Не забываем также подписываться на канал. Всем пока.